Того, что нового. Но я лично решил стать ректором. Ось отречить мою предвыборную программу. Ярик, почему тут написано «бесплатный вход в Саксон»? Это что, плеера? Ну надо же как-то завлекать студентов. Держи партию дубы. Бача, ты казахти не раздам. Ну что, ребят, пока всем спали, бай! Під який беру Орест і Богдан прийшли з новим членом журі. Олег Василюк, нас перше, тому саме для вас урочиста посвято члени журі. Підівіться, будь ласка. І так, покладіть праву руку на серце, Ліву руку на чоло. Тепер стрибайте на лівій нозі і співайте пісню Наталі Бочинської моя Україна. И сестру, и, вен, такой конкурс провел, то нормально, да? Ну что, ребят, новыми силами в новый сезон поехали! Все видели новый дизайн стен в Макдональдсе, но никто не знает, через что пришлось пройти дизайнерам, чтобы воплотить эту идею. Я вже не можу. Давай пий! Ще 40 стаканчиков і готова! Я вже після перших десяти була готова. Случай на свіданні. <звіх> Дивися, це я маленький костюмі кроліка. А оце я бачу на рибалки. А оце я ведмедя голими руками завалив. А вот это моя рука. А -а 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 -а. Тань, с тобой все нормально. А -а -а -а. Каждый хоть раз заходил в супермаркет только за хлебом и не брал корзинку. И в итоге к Кассе подходил вот так. Что, слепа! Кудыманище пакет! В последнее время стали активно убирать киоски возле метро и вот к чему это может привести. Панини-форнетти. Панини-форнетти. Панини Эй, парень! Панини Фарнети. Да не, не, не надо. Кулиничи. Скоро примут новый закон о легализации проституции. Теперь и в этой сфере появятся правкомы. Итак, представьте, Вячеслав Шамрай устроился на новую работу. Так а я не зрозумів. То скільки вам потрібно проїзних? Та не так подвозять. Ну, можливо, вам потрібна будівка в затопу. Тобто <плес> ви нас за людей взагалі не вважаєте, так? Да? <плес> Якщо вам не потрібно ні проїзних, ні будівок, то навіщо, навіщо ви сюди прийшли? Так ви ж визивали. Ах да, сдаем по 88 гривен за вступку правков. Все вы заметили, с какой периодичностью работает Зеленый театр. Случай на входе. класс, сейчас будет тусич. Хорошо, что училка алгебру не задала. Закрытие Зеленого открытие зеленого театра. Не, ну вы издеваетесь? Так, что ты людям голову морочишь? Проходите. Ты да уволен. А, нет, ты принят. Ладно, принят, принят. Друзья, а недавно один из членов нашего жюри Андрей Джуджула снялся в фильме. Мы его посмотрели и поняли, что Андрей настолько универсальный актер, что мог бы сыграть в абсолютно любом фильме. Давайте посмотрим, как бы это было. Начнем с простого. Фильм Джунгли. В нашем случае джунгли. Наступный фильм Мачо и Бутан. У нашему выпадку. Мачо и дуску! Нет, так він сам просив про себе нагадати. Воно Ташкун, свадьбы корпоративи. Дзвоніть, звертайтеся. Слідуючий фільм Mстіel Альтрона» Altrona. Додаємо джуджуну і отримаємо доститілі Ера Saksoana. Ребят, мне кажется, что джуджула может сняться даже в документальном фильме. Вот, например, экскурсия в дом музей Дмитра Ябурницкого. Ну и как бы это выглядело? Давайте посмотрим. И по рейтингу. Ребята, мы играем на Мешпаке уже третий год, и мы одна из самых старых команд. Можно сказать, что мы уже старики. Спасибо, спишемся в баске.